16 июня 1998 года суд признает его виновным по всем инкриминированным эпизодам, включая 3 доказанных убийства на тот момент. Суд назначает смертную казнь. Из-за моратория ее заменяют на пожизненное лишение свободы. Его отправляют отбывать наказание. Восемьдесят четыре. Бля. Девяносто три. По причине того, что у Ивана Зола было в Телеграме ссылка какая-то, которую нашли именно на этот маркет. И если это, блядь, такое было, это не про, то тогда видос с оправданием звучит пиздец как сомнительно. Беременность, потому что я боюсь то, что я могу ему навредить, потому что это все-таки СИЗО. Я не знаю, какие у них там правила, как читаются эти все письма. Я, в принципе, ничего не знаю. Но... Ну как, эти письма читаются по старшинству в хате. Сначала заходит, дают письмо, то есть начальник приносит письмо, дает вот туда вот. Это письмо проверяется на бумагу, нет ли там какой-то, возможно, нанесения каких-то там, или не пахнет чем, может быть, там и пропитано это все. Я уверен, это проверяется сейчас, кстати, чтобы, не дай бог, что не попало, бля. Ну вот, приходит начальник, дает бумагу, значит, старший по хате, тот, который держит всю комнату здесь, читает он и говорит: так, внимание, тут тебе пришла малява. Будь знаешь. Не знаю, просто я так придумал, я не знаю, как там. Что-то этого в интернете Не пахнет, чел. Ну ладно, ты-то у нас больше шаришь, что там пахнет, что нет. мы прочитали, как правильно Соси! отправить письмо. Блядь, наконец-то. Оно быстро дойдет. Теперь придется идти домой. Не могу же вечно прятаться у подружки. Да. Правда, что, блядь? Да. Отец